вашему вниманию Hyundai i10, двигатель 1.1 с газобаллонным оборудованием 100. Посмотрим под капотом. i10 новенький и как всегда в компании с ГАЗ на основу ГБО, подкапотная часть. Это редуктор испаритель. Блок форсунок. И блок управления стангу фаз 200. Один из самых быстрых процессоров у стага. Подкапотная часть смонтирована, как всегда, с высочайшим качеством от Вивсерес ГАЗ. Это хомуты Норма, шланги Грингаз, электрогафра. все упаковано и надежно закреплено. Можете это видеть. Теперь перейдем в багажное отделение. Несмотря на компактность этого автомобиля, вот, он имеет достаточно неплохой багажник, и так как баллон стоит вместо запасного колеса, он полностью доступен. То есть вот так он выглядит. Теперь, если поднять пол, мы увидим баллон. Баллон здесь ставится вместо запаски 34 литра. Баллон Green Gas. Это европейское качество. Закрывается пол, и мы получаем идеально... Идеальный багажник для того, чтобы перевозить личные вещи. Заправочное устройство на этом автомобиле установлено под бампером. Это европистолет. И непосредственно в автомобиль перейдем к органам управления системой ГБУ. Это кнопка переключения режимов. Выключим автомобиль. И так. Здесь мы имеем режим газ, уровень в баллоне. Все полностью автоматизировано. Она сама переходит на газ, на бензин, вот уже на газе. То есть если принудительно хотим бензин, вот бензин. Хотим газ. Вот газ. Дальше происходит переключение автоматически. Поэтому трогать ее не нужно. Абсолютно. Итак, Hyundai i10 с газоблоновым оборудованием от Vipser из газ. Идеальное решение, идеальное решение для вашей супруги. Очень маленький, очень компактный, очень экономичный и хороший, красивый автомобиль. Теперь посмотрим, как он едет по дороге. Итак, какая бы сложная ситуация не была в жизни, всегда есть решение. Вот, например, на X5 вам надо купить резину. Нужно поехать с ребятами на рыбалку или куда-то там заняться каким-то экстремальным видом спорта. А жена требует машину требует машина. Есть решение, вот, Hyundai i10 1.1, .1. маленький, экономичный, с газом. Это значит, она мало будет у вас требовать деньги на топливо, когда будут ездить постоянно на нем. И полностью решает все ваши вопросы. Смотрите, какая классная машина. i10 Hyundai, очень экономичный, очень удобный, комфортный и на газу. От компании VIP Service Gas. Про автомобиль, что можно сказать. Очень такой компактный, но мягенький все-таки автомобильчик. Приятный, удобный. То есть очень хорошо едет, даже на неровностях сегодня с большими колесами особого дискомфорта мы не ощущаем. Очень даже уверенно и хорошо себя ведет Хундай на дороге. Хотя у него небольшой мотор. Вот, но мы должны продемонстрировать вам, что. От, э, за счет э, газополного оборудования мощность не теряется абсолютно она стабильна хороша и все в порядке итак Hyundai 10 1, 1 у нас режим газ вот режим газ никакого обмана там уже пусть работает как как настроен автомат пусть работает конечно. все и мы едем на газе разгон абсолютно да разгон нормальный да. она же еще в машине сука, сидит. Ну, что, что же, что, конечно. конечно. Так, вы увидели, что разгон прекрасен до этого автомобиля более чем достаточно, но все-таки мы сейчас едем на позицию, чтобы проехаться на бензине. И у самых скептиков последних развеются все сомнения по потере мощности. Потому что вот двигатель как бы один, -один не очень мощный. И мы сейчас покажем, как он на бензине, чтобы все убедились в том, что на газу мощность не теряется. Включаем газ. Вот. У нас режим бензин. И мы едем бензин. Как мы увидели, что абсолютно никакой разницы нет между разгоном на газе и на бензине. У нас стабильные, хорошие... Динамические характеристики у автомобиля. Итак, это был Hyundai i10, новенький, казабо на бруднестах, вип-сервис газ. Всем спасибо.